Всем привет! И сейчас Эля скажет вам какое-то объявление, обращение, но я не знаю к чему, кому, в общем, слушайте. Короче, люди, будьте добры к рыбам, к животным. Не уничтожайте их. Леса. Что вы делаете с лесами? Вы оставляете костры непотушенными. Вы издеваетесь над животными. Вы делаете все против правил. Например, рыбу, да? Вы же сами делаете себе хуже. Вы оставляете в море мусор. А ведь это могут отравиться им рыбы. А потом вы ловите эту рыбу, ее едите, и сами потом отравляетесь. То же самое животные, да? То же самое. Например, то же самое корова. Вы же едите коровье мясо. Ну или курица. Вы ее всякой фигней пичкаете. К ним там все бросаете. Они же все этим дышат, питаются. А потом вы сами это едите. И жалуетесь, что вам плохо. Угу. И то, что продукт некачественный. Сами потом говорите, что вот у вас рыба вся такая плохая, жалуетесь из магазина. А вы же это сами делаете, что рыба становится плохая. Вот так. Все. Всем пока. Ставьте лайк, если вам понравилось это видео, и если вы будете делать по обращению Эли. Не забывайте подписываться на мой канал, если вам он нравится. Всем пока. Называется Настя. Всем пока.